Здравствуйте, уважаемые коллеги и студенты. И я хочу от сердца поблагодарить университет Российской общественной знания за предложение, чтобы выступать перед вами и с такими важными и умными коллегами. Это для меня большая честь. И спасибо Иван тоже и Виталий. Vamos a empezar. En la primera imagen vemos una serie de fotos históricas. Да, на первом слайде, сразу начну, видим несколько исторических фотографий. Y esto nos habla de justamente la relación entre Polonia y la Alemania nazi en el periodo de entreguerras. И это речь идет о взаимоотношениях Польши и гитлеровской Германии в межвоенный период. Se puede ver en una de las fotos al dictador, al mariscal Pilsudski, junto con Joseph Goebbels, el ministro de propaganda nazi, y con Joseph Beck, que era el ministro de Relaciones Exteriores de Polonia. Да, здесь мы на фотографиях видим значит, Пилсудского, лидера Польши. Здесь мы видим Бека, это министр иностранных дел Польши. Тут же мы видим Геббельса. Beck, que justamente a la muerte de Pilsudski se iba a convertir en el hombre fuerte de Polonia. Кстати, после смерти Пилсудского именно Бек стал наиболее сильным лидером Польши. Antes de proseguir, creo que es interesante para todos nosotros ver la verdad histórica, esa verdad que, como bien refería nuestro amigo Evgeny, se oculta y se trata de cambiar en estos días. И, конечно, наиболее интересно это все-таки увидеть историческую правду, это то, что сейчас, как Евгений говорил, всячески стараются от нас скрыть, спрятать. En otra de estas imágenes podemos ver al mismo Joseph Beck visitando a Adolfo Hitler y podemos ver cómo incluso le hace una reverencia cuando lo saluda. Да, тут даже видно, что встреча Бека и Гитлера, даже по внешнему виду, как люди видят, видно, как он приветствует, какие у них отношения. En la última imagen vemos justamente reunidos a Adolfo Hitler y a Joseph Beck. Joseph Beck sentía una sincera admiración por Hitler. Да, ну, четвертая фотография, она тоже Бек и Гитлер. Бек всегда испытывал восхищение Гитлером. Y esto no es de sorprender porque en realidad la Polonia de entreguerras, la Segunda República Polaca, tenía una ideología muy parecida a la nazi. И надо помнить, что вот этот период, Польша вообще-то внутри государства, у нее идеология государства была очень похожа на германскую идеологию гитлеровскую. Era un estado expansionista. Recordemos que tomaron grandes territorios aprovechando la guerra civil rusa, grandes territorios de Ucrania Occidental, de Bielorrusia Occidental, violando lo establecido en el Tratado de Versalles. Да, значит, Польша тоже была экспансионистским государством. Это надо помнить, то, что уже упоминалось, что Польша захватила, присвоила себе территории Западной Белоруссии, Западной Украины, когда напала, пользуясь периодом гражданской войны в России, вот она захватила эти территории. Ya que en el Tratado de Versalles se sugirió claramente la línea Curzon como la frontera oriental de Polonia, que es muy parecida a la frontera actual. И вообще помните, да, тоже упоминалось, что еще вот по итогам Версальской конференции страны договаривающиеся определили линию Керзона, и так эта линия наиболее близко похожа на актуальную границу. Tan buena era la relación, al contrario, en la República de Weimar estuvieron muy cerca de iniciar una guerra, Polonia contra la República de Weimar, antes de Hitler. Что до прихода к власти Гитлера очень была большая вероятность начала войны между Польшей и Веймарской республикой, когда Германия была Веймарская республика. Con la llegada de Hitler al gobierno en Alemania a comienzos de 1933, las relaciones mejoraron
absolutamente entre los dos países. И вот сразу после прихода к власти Гитлера взаимоотношения между странами сразу резко улучшились. Declarando que dejarían de lado cualquier acto de violencia para resolver cuestiones bilaterales. Стороны договорились, что не будут допускать никогда акты какой-то агрессии в разрешении споров между собой. Tan buenas eran las relaciones que Polonia fue el primer país que firmó un tratado de no agresión con Alemania, que es justamente el pacto Pilsudski-Hitler de 1934. Да, и то есть иллюстрация. Настолько были хорошие отношения. Польша была первой страной, которая заключила с Германией договор о неприменении силы. Это как раз вот пакт Пилсудского Гитлера 1934 года. Esto, por supuesto, que por lo menos en Occidente se lo oculta y siempre insisten con que la Unión Soviética hizo un pacto con Alemania para invadir Polonia. На Западе, конечно, это все это тот самый случай, когда все забывается, и на Западе, наоборот, говорится, что вот только началось с 1939 года, пакта Молотова-Риббентропа, чтобы стороны договорились, чтобы напасть на Польшу. Вот эта история, то, что предваряло эти события, это полностью забывается. El pacto Pilsudski-Hitler se firmó en el 26 de enero de 1934, menos de un año de la llegada de Hitler al poder. Да, этот пакт был заключен 27 января 1934 года, это даже года не прошло с момента прихода к власти Гитлера. Otras coincidencias entre los dos regímenes eran que justamente Polonia era supremacista, racista y antisemita. Да, и Польша того времени это было, как сказать, это государство, которое с идеями превосходства собственного, с антисемитской идеологией. Y en esta imagen que vemos ahora, vemos un retrato que es el de Józef Lipski, embajador polaco en Alemania por aquellos tiempos. Значит, на этой фотографии, да, здесь эпоха Пилсудского в Берлине, а внизу это Йозеф Липский, да, это посол Польши в Германии в то время. Да. Y hubo una reunión a finales de 1938 entre Hitler y Pilsudski Lipski en Berlín. И в 1938 году была встреча En 1938 una reunión entre el embajador Lipski en Berlín y Adolfo Hitler. Значит, в 1938 году была встреча вот это Липский и Адольф Гитлер в Берлине в 1938 году. Adolfo Hitler quería saber la opinión de Polonia sobre el plan Madagascar. Гитлер тогда хотел знать мнение Польши о плане Мадагаскар. El plan Madagascar era un plan en el cual se iba a exigir a Francia que entregase la isla de Madagascar a Alemania. Это был план Гитлера, чтобы заставить Францию отдать остров Мадагаскар Германии. Para enviar a todos los judíos de Europa Oriental a esa isla. Чтобы выслать всех евреев Европы на этот остров. Lipski respondió lo que figura al lado de la foto, que si el Führer conseguía solucionar el problema judío, le harían un hermoso monumento en Varsovia. Sabemos lo que fue la solución al problema judío después. Ну что, и тоже вот Липский, вот он говорил, что Германия, Гитлер нашел решение еврейского вопроса, и вот он, в общем-то, восхищался, по большому счету. Las otras dos fotos me parecen sumamente interesantes. Yo soy fotógrafo también y la fotografía me interesa mucho, y yo no sé si han visto alguna vez estas imágenes. Еще раз хочу обратить внимание на эти фотографии. Я сам увлекаюсь фотографией, являюсь, в общем-то, фотографом профессиональным. Хотел бы обратить на некоторые детали. En esta fotografía se puede ver un funeral en honor a Józef Pilsudski. Józef Pilsudski, el dictador polaco, muere el 12 de mayo de 1935. На этой фотографии похороны Пилсудского, диктатора Польши. Он умер 12 мая 1935 года. Это торжественная церемония похорон.
Hitler no fue a los funerales de Pilsudski en Polonia, pero hizo hacer este funeral simbólico en una iglesia en Berlín. Гитлер не ездил на похороны в Польшу, но провел такое торжественное мероприятие в одной из церквей Берлина. Похороны, такой символ, символические похороны. Una de las pocas veces que Hitler estuvo en una iglesia. И вообще-то это одно из немногих раз, когда Гитлер посещал вообще церковь. Esto habla de la admiración que sentía Hitler por el dictador polaco y a tal punto que cuando se inicia la invasión a Polonia, Hitler dice que esto no hubiese ocurrido si el viejo Pilsudski estuviese vivo. То есть тоже Гитлер тоже восхищался Пилсудским и даже, в общем-то, как он говорил, что, может быть, Германия, он бы не напал на Польшу, если бы на тот момент у власти все еще был Пилсудский. Y a tal punto era la admiración que cuando el ejército nazi entra en Cracovia, Hitler ordena una guardia de honor en la tumba de Pilsudski. Когда немецкие когда были немецкая армия, да, около Кракова, да? Una guardia de honor. Тоже, как почетный, как сказать, почетный король, почетное подразделение армейское, чтобы отдать почести Пилсудскому. Para continuar, hablábamos de cuando se habla del pacto Molotov-Ribbentrop para demonizar a la Unión Soviética. Идем к 1939 году. В 1939 году был заключен тот самый пакт Молотова-Риббентропа. Pero en Occidente, no sé aquí en Rusia, pero en Occidente se oculta este hecho histórico que vemos en las imágenes, que fueron las conversaciones de Moscú en agosto de 1939. Но на Западе всегда забывается, опять же, предшествующее событие заключения этого пакта, это московские переговоры 1939 года в августе. Este fue el último intento desesperado de la Unión Soviética para salvar al mundo de lo que se venía, evitando la acción de Hitler y fortaleciendo una alianza antinazi. Это, можно сказать, наверное, была последняя отчаянная попытка Советского Союза сохранить мир, да, предотвратить то, что потом произошло. En estas conversaciones fueron, como vemos en las fotos, una misión anglo-francesa liderada por los almirantes Reginald Drax por Reino Unido y el general Aimé Dumex por Francia. Да, на этой фотографии это вот главы делегации Великобритании и Франции. От Великобритании был адмирал Реджинальд Дракс, а от Франции генерал Айме Думен. Estos enviados anglo-franceses prácticamente carecían de autoridad para tomar decisiones importantes en un momento dramático en el cual se sabía que la guerra era inminente. Надо отметить, что эти переговорщики от этих стран западных, по большому счету, они были переговорщиками без соответствующих полномочий для принятия решений, а это был, наверное, самый ответственный момент в истории. Mientras que por la parte soviética el máximo representante del Estado era justamente el ministro de Defensa Kliment Barashilov, la máxima autoridad. Это в то время, как Советский Союз, переговорщик советской стороны был Климент Ворошилов, это высочайший уровень представительства на переговорах. Los delegados anglo-franceses para cualquier decisión tenían que consultar con París y con Londres, haciendo que todo fuera muy lento. И во время переговоров переговорщики от Британии и Франции все время говорили, что выслушивали позицию наших на переговорах и говорили, что нам нужно запросить консультации в своих столицах. И тем самым переговоры очень затягивались. Finalmente estas conversaciones que hubiesen evitado un acuerdo entre el Reino Unido, Francia y la Unión Soviética hubiesen evitado la guerra y fracasaron por no solo esta inacción anglo-francesa, sino por Polonia. И таким образом, может быть, если бы не вот эти обстоятельства, что не было полномочий, да, вот их переговорщиков, может быть, можно было бы избежать начала войны, но вот пошло все так, и, значит, ну, можно сказать, что это вот вина, в том числе вот этих стран, но и также не забывать, что была вина Польши в том, что была развязана Вторая мировая война.
A pesar de Polonia ya en ese momento estar amenazada por la Alemania nazi, se negó en todo momento a comprometerse en permitir el paso de las tropas del Ejército Rojo a través de su territorio para defender a Francia ante una agresión. Я в каком смысле это говорю, что несмотря на то, что уже в Польше висела угроза нападения со стороны Германии, Польша всячески любым поводом отказывалась согласовывать, чтобы советские войска могли проходить по территории Польши для отражения агрессии. Incluso la Unión Soviética había ofrecido defender a Polonia, que repito, estaba amenazada ya por Alemania, lo cual fue rechazado tajantemente por Joseph Beck. Советский Союз даже уже был, конечно, готов, если что, в таких случаях войны помогать Польше, но вот Бек, тогда вот, да, Польша был лидером, он всячески отказывался от такого варианта. La última negativa de la parte polaca es del 20 de agosto de 1939, donde dice que ni quería ni necesitaba ninguna ayuda de la Unión Soviética. 20 августа 1939 года официальная Польша, Варшава заявила, что нам не нужна никакая помощь с Советского Союза. La misma élite política polaca fue la que selló su destino, no la Unión Soviética. По большому счету именно эти элиты польские определили судьбу своей страны в этот момент. Ante este hecho, la Unión Soviética, sabiendo que también estaba amenazada por la Alemania nazi, no tenía opción más que sellar el pacto Molotov-Ribbentrop que había ofrecido Alemania 3 días después. И по большому счету и получается, что Советский Союз был в ситуации, когда он был вынужден договаривался с Германией о ненападении, потому что над Советским Союзом точно так же висела угроза нападения. Esto no lo cuenta la propaganda antirrusa occidental. И об этом, конечно, не говорит антироссийская пропаганда на Западе, об этих всех событиях. Como tampoco cuentan que a comienzos de 1939 Polonia le ofreció a la Alemania nazi colaborar en una invasión a la Unión Soviética. И также не упоминается, кстати, что еще в начале 1939 года Польша сама предлагала Германии содействие, сотрудничество в совместном нападении на Советский Союз. Acción que fracasó porque Alemania le pedía, antes de hacer esa acción, la restitución de la ciudad libre de Danzig y el corredor que comunicaría Alemania con Prusia Oriental. Тогда эти переговоры тогда между Польшей и Германией сорвались только по причине того, что Германия от Польши требовала уступить ей свободный город Данциг, и чтобы был коридор между территорией Германии и Пруссией, этот польский коридор. Sobre la guerra, sobre todas estas cuestiones podríamos hablar horas y es súper interesante, pero no tenemos esas horas. Así que para cerrar, voy a hablar de la propaganda antirrusa, que un poco todo esto es justamente propaganda antirrusa. Сейчас я хотел бы перейти, чтобы закончить с темой исторической, хотел бы перейти к теме пропаганды антироссийской. En la pantalla podemos ver un libro traducido a muchos idiomas, fue un bestseller en su tiempo, escrito por el Marqués de Custine. Да, это обложка книги Маркиза де Кустина. Эта книга была бестселлером своего времени, переведена на многие языки мира. Esto es ni más ni menos que propaganda antirrusa en el siglo XIX, ese libro, Rusia en 1839, un libro plagado de mentiras asquerosas. Это есть пример такой пропаганды того времени, называется книга «Россия в 1939 году». Эта книга полна лживых абсолютно сведений о нашей стране. Básicamente, para no extendernos, este libro habla de lo indigno que es el pueblo ruso, habla de lo serviles que son, de lo malo que es su gobierno y de por qué merecen un gobierno tan malo como el del emperador Nicolás I en su momento. И там всегда упоминается, что да, что русские как народ это вообще не обладают достоинством, что это рабы, и конечно, говорится много плохого и о правительстве того времени русского, это Николая I. Este hombre, ¿sabe cuánto tiempo estuvo en Rusia para conocer tan profundamente al pueblo ruso y a su gobierno? 2 meses y medio. Eso es todo lo que estuvo en Rusia. И это надо, этот автор написал эту книгу, побывав в России всего в течение буквально пары месяцев. И вот зато такую книгу написал. Por supuesto que las élites políticas europeas especialmente estaban muy interesadas en
fomentar toda esta basura que fue resucitada por George Kennan, como vemos también en pantalla, para reeditar la rusofobia a comienzos de la Guerra Fría. Вот эти все тезисы, они потом были возрождены, когда Джордж Кеннан снова начал говорить про русофобию уже в 20 веке. ¿Qué significa esto? Que en Occidente, en particular el mundo anglosajón y en Europa, realmente hay una política de demonización de Rusia, de la Unión Soviética antes, del Imperio, y eso es todo el tiempo y no importa el contexto. В общем, в англосаксонском мире и шире в западном мире идет вот эта вот антироссийская пропаганда, она была всегда антироссийская, антисоветская, против была Российской империи раньше эта пропаганда. Y esto me parece que es importante, creo que todos ustedes lo saben, que por un lado, esta es la imagen que se quiere imponer en Occidente de Rusia para demonizarlo, pero también me parece importante que esto también se conecta a algo que también decía el amigo Yevgeny, cómo esto, y lo vimos con el libro del Marqués de Courten, es permanente. В общем, я хочу подчеркнуть, что да, вот этот процесс демонизации идет, всегда шел в Европе, и это процесс постоянный. Y tan importante como esto, me parece que es la mirada del pueblo ruso hacia Occidente. Y creo que esto que vemos en pantalla es muy importante. И в этом смысле, посмотрите, насколько важно, чтобы знать взгляд России на какие-то события, на западный мир. Вот посмотрите на экран. Estas palabras del ministro Lavrov me parece que son muy importantes porque es decir no solo la verdad sobre Rusia, sino decir también la verdad sobre los que acusan a Rusia. Здесь переведены слова министра иностранных дел Лаврова, вот вы их видите, очень важные слова, он не просто говорит там о России, он говорит, они касаются тех, кто объединяет Россию. Acá voy a leer, Vitali, un cortísimo fragmento de unas palabras del mariscal Edward Smigli, jefe del ejército polaco en el periodo entre guerras. Сейчас я хотел привести цитату значит, военачальника Смиглы, его фамилия, да, пожалуйста. Rusia es el enemigo número uno. El alemán sigue siendo un adversario. Значит, Россия всегда была врагом номер один, а Германия, секундочку, Pero no. Секундочку, да, то есть Германия была противником, а Россия была врагом номер один. Pero no por ello es menos europeo. И поэтому они еще менее европейцы. Para los polacos, el ruso es un bárbaro. Для поляка русский это варвар. Y si es un bárbaro, es un asiático, un corrupto, un elemento ponzoñoso. Значит, раз он варвар, он как бы это русские не азиаты, это venenoso. Ну, как сказать, они ядовитые, что ли, можно сказать. Con el que todo contacto es peligroso. И поэтому любой контакт с ними, с русскими имеется в виду, опасен. Y cualquier compromiso con él es mortal. Любая договоренность с ними смертельна. Bueno, ahí vemos en esas palabras, escuchamos también lo racista que son estos conceptos antirrusos, porque no son antirrusos, sino que también demonizan al asiático como un salvaje. И это абсолютно российская позиция, это не только она направлена против русских, но это обратите внимание против азиатских этносов. Y uniendo las palabras de Ritz Smigli con Sergei Lavrov, diría
Slava Bogu, que no son europeos los rusos. Да, и чтобы связать слова Смиглы со словами Лаврова, слава Богу, что, может быть, русские это не европейцы в этом смысле. Si no hubiesen sido protagonistas de las tragedias de los últimos 500 años como fueron los europeos. Значит, мы были бы такими же виновниками трагедий последних 500 лет, как и европейцы. Por eso creo que es importante, repito, que se desmitifique la mentalidad que tenemos incluso en América Latina. Значит, поэтому очень важно, чтобы, вот, сказать, избавить от этой лживости умы, в том числе в Латинской Америке, которую я представляю. Siempre pensando que en Europa y que en Estados Unidos está lo mejor y que son la élite mundial, cuando en realidad son una banda de salvajes y lo han sido a lo largo de su historia. Потому что есть же убеждение, что там, Соединенные Штаты Европы, Соединенные Штаты и Европа это номер один, самые лучшие нации. А на самом деле, это, конечно, они есть варвары. Y para cerrar, quería decirles lo que vemos en la última imagen, que es lo que significa Rusia para muchos de nosotros en Occidente. А вот на этом слайде, здесь я привел вот эти тезисы, почему, что действительно значит Россия для нас, вот, для многих людей на Западе. Significan patriotismo, valores familiares, tradiciones, fe en Dios. Ну, то есть есть ценности патриотизма, семейные ценности, традиции, вера в Бога, переведение. Y muchas cosas más, pero ¿por qué es importante para nosotros en Occidente? Porque en Occidente muchas de estas cosas se están perdiendo. Почему это так важно? Это только 4 переведены, конечно, такие ценности больше. Почему они так важны? Потому что, к сожалению, на Западе мы очень многое потеряли. Por eso, Rusia, para muchos de nosotros, y no somos pocos, somos muchos, y yo puedo hablar por el mundo hispanohablante, es un faro para la humanidad. Я хотел бы сказать, поэтому для нас, вот, в частности, вот, ну, вообще для очень многих людей в мире, поверьте, и в том числе вот, для меня, для многих людей, кого я знаю, Россия действительно выступает как маяк в мире. Огромное спасибо и заповеду. Да, я считаю, что, слава Богу, в Латинской Америке почти нет русофобии. В Аргентине нет. Нет. И СМИ хотят, что, потому что заплатят, чтобы делать пропаганду, вы знаете. Но, слава Богу, у нас нет. Латинская Америка, например, México, это не Латинская Америка, но в Испании половина, да, русофобия, не русофобия. Но поэтому я считаю, что потому что у нас история вместе, да, Россия, Латинской Америки, много раз Россия помогала Аргентине, не только Аргентине, Латинской Америке тоже. Но поэтому я считаю, что мы вместе можем и должны делать сильнее отношения, да? Потому что мы очень, я считаю, что мы похожи, много похожи друг на друга, да? И тоже, как мы говорили, верим в одно и то же, да? Латинской Америки и в России. Поэтому, слава Богу, нет русофобии, я считаю, мало. И поэтому я считаю, что это наш регион, и Россия это стратегическое отношение. Спасибо, да. Дорогие друзья, ну, оказалось слишком короткое. Спасибо вам огромное за внимание и, конечно же, любите свою страну. Уважаемые коллеги, друзья, уважаемые спикеры, от лица Уральского федерального университета, Уральского гуманитарного института позвольте вам вручить письма, благодарственные письма, подписанные ректором нашего университета Виктором Анатольевичем Кокшаровым, и памятные подарки, чтобы Уральский гуманитарный институт УРФУ всегда жил в вашем сердце.